Это чехохот лопастызм. Это мы понимаем. И так не знаю, где нет. Со своими детки это... Ну, половинчатые дамы полусвета. Ну, типа того. Не думай, милая. Не думай, милая, что день настанет, да думать, когда милый, взбесившись, разорвет он цепи и побежит по улицам и будет, как автобус, давить людей вопящих. Нет, пусть тебе приснится он под утро в парче и меди, в страусовых перьях, как тот великолепный, что когда-то нес к трепетному Риму Ганнибала. Неплохой стихотворение. Неплохой. Сладенько говорит. Трамвай заблудишься, понятно. Ой, трамвай, да. Да. А, про песцы. Помните, когда я про песцы не давал? Ольга, вот есть про песцы кое-что. Ой, какая-то. Одно из лучших гомосексуальных стихотворений, на самом деле, русской поэзии. Пьяный дерзь. А. Считается так. Даже так. Соловьи на кипарисах и над озером луна. Камень черный, камень белый, много выпил я вина. Мне сейчас бутылка пела громче сердца моего. Мир лишь луч. От лика друга все иное тень его. Вечно черпя взлюбил я не сегодня, вчера, не вчера, не сегодня, пьянца утра. И хожу и похваляюсь, что узнал торжество. Мир лишь луч от лика друга все иное тень его. Я бродяга и трущобник, не путем человек. Все, чему я научился, все забыл теперь навек. Ради розовой усмешки и напев одного. Мир лишь луч от лика друга все иное тень его. Вот иду я по могилам, где лежат мои друзья. Любви спросить у мертвых неужели нельзя? И кричит из ямы череп тайну гроб своего. Мир лишь луч от лика друга все иное тень его. Под луною склонилось дым. Поезд твои на высоких парисах замолчали соловьи. Лишь один запел так громко, тот не певший ничего. Мир лишь луч от лика друга, все иное тень его.